Ну и наконец, плавно переходим к настройке бустера. И давайте вернемся к моим любимым аллегориям. Как я сказал раньше, что реклама в поиске — это самолет, где мы выкупаем себе место посредством вот рекламного аукциона, и стоимость зависит от количества этих мест и желающих купить это место, то реклама в бустере — это автомобиль. И чем дальше вам ехать, тем больше вам нужно будет потратить денег на бензин, чтобы доехать до конечной точки. Здесь еще возле конечной точки может образоваться пробка из желающих также доехать, но суть такая, что чем больше вам нужно проехать, тем больше вам нужно потратить денег. И теперь переносимся на Валберес.